Мы находимся сейчас вот в здании нового выделенного нам помещения по Карломаце 4. И у нас здесь будет детский благотворительный центр и клуб служебного собаководства. Также у нас занимаются дети, две группы, по 12-13 человек. Дети у нас занимаются бесплатно. Отметить переезд в новое помещение члены клуба служебного собаководства решили вместе с соседями, жителями своего двора. Детвора активно участвовала в конкурсах и следила за трюками и командами, которые выполняли служебные собаки. Мы сами попросили чтобы нас выделили помещение. У нас площадка. Площадка находится по проспекту Ленина 2А. Это ближе к площадке. И чтобы люди не шли, допустим, дети через весь город, а заходили сперва, получили консультацию по воспитанию, кормлению собачек, а потом ушли заниматься на площадке. Поздравить членов клуба с новосельем пришел депутат городского совета Владимир Безверхий. Именно при содействии Владимира Петровича и сотрудников предприятия Бердянский райагропромснаб в новом помещении клуба сделали ремонт. Я хочу сказать Виктор Никитовичу большое спасибо за его инициативу, за его настойчивость. Несколько месяцев назад он обратился за помощью к нам, к Бердянскому райагропромснабу коллективу Бернянского Роснаба и чтобы оказали помощь в ремонте и реконструкции этого помещения. И вопросов вообще не стояло, потому что это касалось, в первую очередь, детей. Поэтому, дорогие мои ребята, и Никитыч, еще раз поздравляю вас с открытием вашего центра. И я думаю, мы долго еще будем дружить. Дружить долго, потому что вы пока повзрослеете, а мы будем все время помогать вам, чтобы вы в доброте в счастье и, конечно, под мирным небом всегда жили на этой земле. Руководитель клуба Виктор Скалозубов поблагодарил всех неравнодушных людей, которые откликнулись на его просьбу о помощи в переезде и пригласил соседскую детвору на занятия в клуб. В свою очередь Владимир Безверхий подсластил ребятам праздник, дополнив чаепитие сладостями.